Привет, ребята, я на сплаве. Уже третий день в пути. Ну, как бы первый день у меня половинка была. Я во вторник вечером начал, во второй половине дня. Потом поставил лагерь, разжег костер. И вчера в среду с утра вышел на реку. Испортилась погода, и я прошел до этого места где-то 30, может чуть больше километров. В таком очень сильном ветре и дожде. То есть было достаточно долгая эта история. И снимать было не с руки. В общем, муторно. Плюс еще в одном месте нужно было остановиться, посмотреть. И немного продрал шкуру лодки. Пришлось подрематься. Заделать такие небольшие дырочки. Они как бы не сквозные, но все-таки вода реально начала протекать. Хотя воды и так было достаточно. Просто сильно шкребануло, и я понял, что нужно проверить. Проверил, и да, не очень хорошо получилось. Сейчас я недалеко от Костерева, на реке Клязьма. Где-то через несколько часов к Костереву подъедет мой товарищ Володя Яркий. Его нужно встретить, загрузиться, и мы продолжим путь вместе. Всю ночь шел дождь, как бы особо делать было нечего. Спать только и кофе гонять. Где оно? И вчера искал стоянку вечером, несколько раз выходил на берег. Много было всяких стоянок, много мест. Но они либо по одним параметрам не подходили, либо по другим, в общем, как-то так вот. То чересчур вытоптано и выжжено, то, наоборот, трава высокая, а место хорошее, но трава высокая, то еще что-то. Короче, вот дошел до этой полянки, здесь мне понравилось, здесь на самом деле нормально. Как бы просторно, если что, дрова есть рядом, если они нужны, но я не буду жечь костер. И при этом не так тут сильно обжито, чтоб совсем. Тем не менее, вот пару лавочек здесь стоит, таких древних, и вот эти пеньки, на которых я сижу. В принципе, сейчас буду собирать палатку, все эти дела, и на реку. О, это мой будильник, кстати, заиграл. Сейчас 7. Я на 7 ставил, думал, буду спать до 7. Встал в 5 утра уже, Да. Ну все, пора шевелиться. Итак, начиная со второй половины дня вторника и к вечеру среды я прошел по Клязьме участок от платформы УСАД до моста в город Петушки. И километрами 10 ниже стал на стоянку. Утром, когда я шел по реке, обнаружил, что не дошел самую малость до красивой стоянки в сосновом лесу. Места здесь очень красивые и достаточно тихие. Постоянно встречались утиные выводки. Когда я проплывал мимо, мамаша-утка хлопала крыльями, отвлекая внимание на себя, пока утята прятались или ныряли под воду. Мне нужно было к 11 быть у Костерева. Времени было достаточно, и поэтому я особо не спешил. Дойдя до Костерева, я встретил другана, загрузились в лодку и продолжили сплав. Иногда мы останавливались на песчаных берегах, пили чай. Также фотографировали, купались и просто ничего не делали, греясь на солнце. Во второй половине дня пошел дождь. Дело было к вечеру, и на первой же удобной стоянке разбили лагерь. Мало. Дров хватало, дождь был мелкий и особо нам не мешал. Мы развели костер, приготовили поесть,
А потом просто сидели, пили чай, разговаривали или каждый думал о своем. Привет, ребята! Сейчас утро. Разведу костер. Будем пить чай и кофе. Дождя пока сильного нет. Наверное, может быть, в смысле его и не будет сильного. И мы тогда пойдем потихоньку на реку. Но даже если он будет сильный, то тоже пойдем на реку. Независимо от того. Просто что снимать придется, наверное, меньше. Дожди пока не достают, но просто вот и техники не дают там сильно уж расслабиться для того, чтобы как-то проводить съемку. В этот поход взял с собой мелки, масляной пастели, пока еще никак не дойдут руки порисовать. Точнее, когда доходит. Тут темно в палатке, там еще что-то. В общем, ночью записывал звуки леса и прочее на диктофон. Но, блин, сову записал. Ну, какой теперь вставить и куда этот звук? Самого уже изображения нет этой ночи, а она прилетела там, как давай тут ухать. Ночью спалось в целом нормально. Так, спальник-то у меня летний, на плюс 15, по-моему. Но я так обычно в нем сплю, вообще раздетый. Но сегодня чуть-чуть что-то схолоднуло, я так вот утеплился. Но особо все равно не замерзнешь. Вот. Так, теперь надо накипятить водички на кофе. На реке Клязьма много песчаных отмелей, островков и разных мест, где можно выйти размять ноги, погулять по песку, по желанию перекусить, постоять, посмотреть на воду и послушать ветер. Кое-где русло настолько мелкое, что можно просто гулять по воде босиком. Чё, народ, вылезли мы отдохнуть. Мы, кстати, чё вдвоем-то гребем по очереди с одним веслом. Просто в этой лодке, как бы, на самом деле, и не нужно два весла, серьезно. То есть вы можете, если вы это очень слаженные гребцы, то да, без проблем. А так у нее курсовая устойчивость низкая. И по большому счету, если грести вдвоем, набирая большую скорость, получается хуже в итоге. То есть ее крутит. И много сил уходит на то, чтобы снова стабилизировать лодку. А в одного этого не происходит. И по факту КПД одного гребца выше КПД двух гребцов. Но если бы это была лодка, к примеру, та же Шуя или что-то в этом духе, то вдвоем бы мы сейчас тарабанили на ней, будь здоров. Просто летели как пули. И мы просто с Вовчиком по очереди гребем. И как сказать, и Вовчик фотоет еще. Ну а я снимаю, и нам, в общем-то, нужны свободные руки, то есть и ему, и мне. То есть, когда он гребет, я могу поснимать. Когда я гребу, он может пофотать. Погода налаживается у нас, в общем-то. Ну, в смысле, в том плане, хотя бы нет дождя. И вот какие-то появились разрывы в облаках. И это круто. В целом нормально, тепло, не холодно. Дождя нет. Сегодня 4-й день сплава.
Мы продолжили свой путь, спускаясь вниз по течению. Иногда нам встречались рыбаки на берегах, водоплавающие зверушки постоянно плюхались в воду. Цапли нехотя взлетали при нашем приближении. Тучи ходили, но дождь пока ждал, но потом все-таки пошел. На берегах Клязьмы есть такие места, что нельзя просто взять и пройти мимо. Обязательно нужно выйти. А иногда мы выходили из лодки просто без повода. Погулять по травам полей. Постепенно день клонился к вечеру, распогодилось и утихло. Кое-где русло реки широко, и в безветрии оно как большое красивое зеркало в зеленой раме, в котором отражаются облака. В этот день мы не спешили становиться на стоянку и вышли на берег уже когда прошел закат и спустились прохладные сумерки. Все, ребята, прибыли мы, на место. А местечко, сказать честно, супер. Тут и речка, и сосны растут красивейшие, и сухо здесь, и пахнет таким вот, когда трава пахнет таким как бы чайком травяным. Вот прямо офигенное место, серьезно. И дождя нет. В общем, все, что нужно, можно купаться. И даже есть интернет, на самом деле. То есть тут нет никого, но есть интернет. Это круто. И вот сейчас я свою палатку уберу. И начнем жечь костер. Мастер, готовить еду. Кстати, да, надо положить ее сюда сразу. Вот. И делать всякие всячины. Я взял дудочку. Нужно будет что-нибудь поиграть на ней. Помедитировать. Ребятки, разожгли мы костерок из дубочка и сосны. Тут рядом дуб большой свалился. Я завтра пойду его рисовать, покажу вам. Красиво вообще, супер. Место, повторюсь, офигительное. Палаточки поставили. В палаточках сухо и уютно наконец. Купались в речке. И вот это то самое ощущение, как вот все года, начиная с детства, когда ты реально чувствуешь лето. И вот это мы ощутили сегодня. Вот вечер успокоился, потеплело, ни дождей, нифига. Полное такое расслабление и абсолютно удовольствие. То самое удовольствие, вот ради чего ходишь в походы. Тот самый кайф. То есть никогда там сидишь, мокнешь, там что-то где-то превознемогаешь или как это сказать, терпишь. А именно полностью расслабляешься. Да, осталось что? Попить чайку горячего и поиграть на дудочке. Вот так вот. Привет, ребята! Утро наше началось. Я уже как примерно часик здесь хожу, гуляю. Костер развел, решил здесь порисовать. И причем все это в такой спешке на самом деле. В общем, никакого солнца на сегодня не будет. Все сухо, росы нет и будет дождь. Ну и прогноз получилось посмотреть. Тут интернет есть. Дают дождь. И вон уже чернючая туча идет, А рисуешь, комары жрут, блин. Вечером вчера особо не атаковали, а сегодня просто вообще. У меня тут где-то крем болтался. Крем. А вот оно. Для детей кремов у меня оказался с собой. И керосин. Вот реально в этом миксе намажешься и тем, они как-то отстают. Вот одно либо это так себе вообще, не работает. А вместе они сила керосина и кремов. Ну что делать?
И надо ускоряться, чтобы собраться хотя бы, ну, чтобы сухо было. Ну, сухо уже не будет, я уже смирился. То есть Вовчик, может, соберется, а я уже, мне хотя бы нарисовать и собираться уже в дожде тогда. И будем потихоньку, как, идти уже вниз до Собинки, возвращаться. А вот такие дела. Сижу, рисую. В общем, пошел дождь, и мы вроде бы резко начали собираться. Ну так, чтобы он пока маленький пошел, чтобы мокрым потом не собираться. Но я не дорисовал то, что начал тогда. Ну и чуть-чуть испортил, в принципе. А сейчас вот снова вроде так успокоился, думаю, дай все-таки хоть что-то нарисую. Тут даже не то, что ради видео именно, чтобы вот прямо в видео было, что я рисую там. Нет, а именно ради себя самого. То есть вот порисовать хочется, а не получилось. И поэтому я сейчас все-таки дорисую. Если дорисую, покажу итоговый результат. Но просто процесс уже снимать не очень быстро получится. Время ограничено, тучи сходятся вообще. Давали сегодня получше погодку, но что-то пошло не так. В общем, варю гречку и заодно потом поесть еще надо, додвигать нам, потому что еще идти сегодня долго. Но если, говорю, сейчас дождь не польет снова, то я покажу, что я нарисовал в итоге. Вот, ребят, небольшой набросочек такой набросал. На самом деле, конечно, нужно его бы еще и доделать, и дорисовать. Но пора уже есть и собираться, пока еще действительно ливень не пошел. Тут сейчас поем гречки, гречка уже настоялась, и вперед. Мы вышли в дождь, который шел почти весь день. Тем не менее, к вечеру распогодилось, и мы без проблем собрались и спокойно уехали домой. Это был отличный сплав, ребята. Пусть и у вас все будет отлично. На этом все. До новых встреч. Пока!